Приветствую вас, дорогие подписчики, на нашем канале Snakes.ru. И сегодня у нас турецкий базар, такое изобилие товаров, все для ваших родных питомцев. Сегодня у нас речь пройдет про грунты. Про грунты, в моем случае, для змей, потому что других я не держу. Расскажем про вкусные и не очень стороны каждого из представленных здесь и не представленных здесь грунтов. Начнем по порядку. Когда вы покупаете маленькую змейку, вы ее можете содержать, ну, скажем, даже в таком пластиковом контейнере, да, там 15 на, это же, наверное, не 15, ну, допустим, 15 на 20, допустим, да, выручает старый добрый магнит и акции, или пятерочка, или еще что-нибудь. А листик, простой листик, мы отрываем. Очень важный момент, не глянцевая бумага. То есть шероховатая, обычная стандартная бумага. Поэтому мы берем бумагу, которая по площади, вот у нас в данном случае, вот мы вот так вот ее подставляем, вот, и у нас края все снаружи. Как мы делаем? Мы берем контейнер, мы его намочили, то есть у него должна быть сразу вентиляция, ну вы знаете, да, вентиляция, это что у нас один ролик на эту тему будет, или есть, ну либо мы представим сюда. Намочили весь контейнер, слили излишки воды, далее мы берем, отрываем, без жалости, без... Ой, ну ладно, сейчас, ну, аккуратнее немножко, хотя с пафосом не будет. Деликатно отрываем нужный нам листик в намоченный контейнер, но без воды. Мы его вот так вот укладываем, вот даже мы его сейчас на грунт уложим. И получается, вот, у нас почти упаковано, но здесь все криво-косо, потому что здесь грунт. А если бы грунта не было бы, то он за счет того, что стенки влажные, этот листик принимает четко форму контейнера. Потом он высыхает, и он остается в этой форме, что очень удобно для питомцев, потому что края не засираются, да, то есть легко, то есть он питомец погадил, да, вы вытащили бумажку, просто помыли и убрали, то есть вам не нужно вычищать там с уголков, там щеточками, какашечки разные, да, поэтому сделаем вид, что этого не было. Идем дальше. То, что есть в доступе у всех, это газеты. То, что используют для крупных террариумов, многие террариумисты, для того, чтобы защититься от клещей, чтобы змее не попадал в рот грунт, ни при кормлении, ни при слюнях, ни при чем-либо остальном. Вот, газеты бывают разные. Кто-то говорит, что вредна краска с газет. Ну, не знаю, очень многие террариумисты говорят, что не пользуются газетами все время, и прекрасное потомство у них дают змеи. Поэтому газеты, я думаю, мы можем рассматривать. В моем случае нету, потому что те газеты, которые когда-то у меня были, давно уже были израсходованы, и они мне неудобны. У меня есть прекрасный заменитель газет. Это вот такая вот замечательная бумажка. Заменитель газеты, без краски, без химикатов. Хорошей плотностью, она хорошо впитывает, она идеально гнется, она стоит достаточно дешево. Что это такое? Это то, что вы можете легко купить в Бау-центре, в Кастораме, в Леруа, наверное, Мерлен тоже. Это упаковочная крафтовая бумага. Либо ее используют в Леруа, Мерлен, в Кастораме, в Бау-центре, когда мы подстилаем под какую-нибудь поверхность, которую мы красим, чтобы у нас пол не заляпался. Ее плотности хватает, чтобы краска через нее не проходила, жидкости тоже. Ее 10 метров, длина метр. Соответственно, это 10 квадратных метров. Правильно? Правильно. Я люблю математику. Да, то есть мы разматываем на 3-4 метра ее, нарезаем нужное нам количество, мы ее прячем. Тут у нас чудом осталось больше половины упаковки. Вот, поэтому людям, у которых очень мало змей, ее хватит надолго. Людям, у кого большие крупные террариумы, вы можете подобрать размер, удобный максимально вам. То есть вот уложить, вырезать то, что нужно, и расположить на ширине в метр. Да, если у вас метровые террариумы, то, конечно, хуже, потому что она будет прямо вот аккурат от края до края. Желательно, чтобы она была внахлёст, чтобы она была с загибами. Вот, поэтому это замечательный вариант. Я ее использую уже года 3, наверное, для моих контейнеров. Для маленьких контейнеров я использую вот такие форматы, потому что они удобные. Я вставил и все. Ну или не резать, тут еще много нужно резать, когда их большое количество. Дальше мы идем по мере неинтересности мне. Рисовая шелуха. Выглядит она вот таким вот образом.
Так. А вот нам Марк скажет, насколько она хорошо впитывает влагу? Плохо. Плохо впитывает влагу. Самая главная ее проблема даже не в том, что она плохо ее впитывает, а в том, что она впитывает ее очень медленно. То есть, если мы хотим грунт постоянно увлажнять, но при этом у нас, грубо говоря, на него никто Не гадит? Да, то это идеальный влажный грунт. Либо у нас очень-очень мелкий. Вот, кстати, для мелкой змеи это будет, может быть, и не самый плохой грунт. В этом, ну, именно по его свойствам впитывания. Потому что она впитывает очень медленно. И если крупная змея помочилась на грунт, то есть там много влаги, оно сразу протечет сквозь него, да, то есть оно не успеет в нем задержаться и впитается только через какое-то время. Ну да, это уже повлечет за собой, скажем так, проблемы. Еще один плюс рисовой шелухи: она не гниет и не плесневеет. То есть вот в этом плане, наверное, именно потому что она дышит сама, ну то есть верхняя часть плохо достаточно рыхлая. Дышит. Да. Она вот опять неплохо. Абсорбирует хорошо, да. Просто она большое количество влаги быстро не может в себя впитать. Она будет его абсорбировать очень долго, но очень легка в уборке потом. Но есть очень важный момент. У меня змеи регулярно любили переворачивать поилки. Да, это все, это крах. Это все, это хана. То есть как бы вся вода уходит вся вниз моментально. Да, рисовая шелуха будет плавать наверху. Да. Она поэтому очень легкая. В этом ее минус, но в чем еще ее плюс, это дешевизна. Да, то есть можно и экологичность. Наша главная задача в том, чтобы им было комфортно. И следующая задача, чтобы это все выглядело красиво. Ну, по крайней мере, я стараюсь. Поэтому мы можем пытаться создавать красивые интерьеры в террариумах. Вот, поэтому почему бы не использовать, допустим, тоже хвойную кору. Крупную, красивую. Но важно понимать, что ее нужно купить, ее нужно промыть, ее нужно подержать на улице, в идеале, если у вас есть возможность где-нибудь на балконе выложить, чтобы она максимально выветрилась, чтобы она лежала по одной штучке там на определенном расстоянии, чтобы она продулась, освежилась. И потом, почему нет? Почему бы не использовать ее в нашем интерьере? Но если мы ее положим у вот этой вот змеи, у нашей негриты, да, которая все пытается свалить куда-то, вот, она нам все перероет. Потому что это любители максимально все, что можно, разрыть. А вот у императорского удава мы ее можем положить, и у коврового питона тоже. Нет, в какой-то момент времени они тоже, конечно, могут начать ее разрывать, но это достаточно редкое явление. Переходим сейчас. Нет, мы сделаем, наверное. Если мы сделаем, то, наверное. Так, давай. Это способы. Когда мы начинаем как-то двигаться, змея пытается зафиксироваться. Я думаю, что мы ее вот так вот. О, аж шейка так расслабилась. Вот, поэтому, ну, наверное, немножечко неудобно будет говорить. О, теперь будет поудобнее. Теперь мы покажем последний из представленных, предпоследний из представленных у меня грунтов. Это кот-кокос или пес-кокос? Кот-кокос, да? Как наш глубоко уважаемый Бурунов рассказывал. Так, а наверное, негриту мы... Да, наверное, негриту мы будем убирать. Наверное, не только негриту. Вот, они любят залазить. Как выглядит кокос? Вот так вот выглядит наш брикет кокоса. Его хватит на достаточно большой объем. То есть, когда мы его мочим, когда мы его замочим, он минимум в 2, а то и в 3, а может даже и в 4 раза увеличится. То есть, он становится прям очень объемным. Но в чем минус именно этого формата? То, что он хаотичный. То есть, это не мелкий кокос, это не крупный кокос. Это смесь разной фракции. То есть, она, с одной стороны, идеальна для змей, потому что крупная фракция, она плохо впитывает. Мелкая фракция, она очень хорошо впитывает, но выглядит просто как мелкий грунт, а крупный выглядит красивее. Здесь идет смесь.
То есть, соответственно, когда мы его замочим, мы это, допустим, делаем в тазике. Давай, возвращайся. Я все прощу. Давай, перебирайся на голову. Вот, чтобы мне было удобнее. Хотя бы левой рукой тоже что-то делать. Вот, поэтому мы, когда его замачиваем в тазике, мы отделяем определенный его кусочек. Он размокает. Мы убираем всю воду. Максимально нужно слить воду. Потом подождать, потом еще раз слить, потом его выжать. Вот, и потом его можем, допустим, где-то разложить, потому что он будет сохнуть достаточно долго. Кстати, важный минус. Щепа для копчения. Мне говорили, что она не плесневеет, а она, по-моему, плесневеет. Потому что когда-то у меня воды много разлилось, я ее забыл убрать, и, по-моему, плесень пошла. Хотя говорили, что нет. Но хотя, опять же, почему нет? Если даже термическая обработка была, это все равно органика. Вот, кокос. На кокосе, как говорили мне, что он не плесневеет. Но, когда один глубоко уважаемый ко мне человек в гости приходил с регалиями, со всеми прочими моментами, многие его знают, поэтому говорить не буду, он взял и вылил поилку в кокос. Сказал, что влажности не хватает, поэтому вот мы выльем, чтобы хватало влажности. Через пару дней на кокосе появилась плесень. Впервые за все время, когда у меня кокос использовался в качестве грунта. Поэтому плесневеет, но если прям очень сильно грубить. Если нормально его использовать, то никаких проблем нету. В чем хорош кокос? Кокос хорош для вот такой вот змеи. Она на нем эстетично смотрится. Потому что грунт, который использую я, вот он. Светлое на светлое. Ну, смотрится так себе. Вот. А на темном грунте очень классно смотрится светлая змея. Альбиносы наши, старые добрые. Поэтому я отдельно делал так, чтобы кокос был под светлых, а под всех остальных змей были опилки. Но потом, если заводятся клещи, в кокосе этого не видно. На опилках это можно увидеть. Моя главная задача в том, чтобы у всех все было чисто, красиво, аккуратно и безопасно. Поэтому кокос у змей ушел, вот, но брикет остался. Остался мой любимый грунт, который использую я. Это опилки, в данном случае представлены зверье мое. Платите мне отчисления финансовые, когда к вам будет обращаться. Классик. Безопасно для всех грызунов. Да, ирония, слушайте, ирония прям. Бисфенолов и смол, гипоаллергены, без пыли и плесени, блокирует бактерии, нейтрализует запахи до 5 дней, реально заполняет 2 ведра, в отличие от аналогов. Работаем для вас с 2001 года. Ну прям красавчики ее. Вот поэтому я использую такой шикарный грунт, который безопасен для грызунов. Я использую опилки. Почему именно эта фирма? Упаковка плотно набитая, и отсюда получается достаточно большое количество разрыхленных опилок. Действительно, пыли практически нету. Есть, но очень мало. Для меня в целом очень удобная. Использовать удобно, то есть вот она у меня вскрытая, даже вот сейчас валяется на полу, и она даже не рассыпалась. Тут даже можно посмотреть плотность набитости ее. Плотность набитости. Как я сказал, я прям Ганс Христиан Пушкин просто, я не знаю. Достаточно хорошо они сформированы. Такого блока хватает, чтобы засыпать большой террариум и, допустим, парочку мелких. В разрыхленном виде выглядит примерно вот так. Но, как вы видите, пыли немножечко все равно есть. После того, как мы ее укладываем в грунт, когда мы этот грунт укладываем в террариум, мы его еще с помощью пульверизатора хорошо сбрызгиваем. Соответственно, вся пылюка уходит вниз. Вот поэтому, как там в рекламах говорили, я выбираю там что-то там. Я выбираю опилки, для меня они максимально удобные. Когда нужна, допустим, профилактика по клещам, убираются во всех террариумах все опилки. В моем случае там пленка снизу, поэтому можно даже ничего не подстилать. Для легкой профилактики можно подстилать такую бумагу. Еще мы не писали, это листовой опад, допустим, дубовый, потому что он не гниет. Но это для отдельных видов, каких-то влажных змей, которым может быть, он пригодится. Есть еще такая штука, как сфагнум. Ее обычно кладут в камеру влажности. У меня последнюю партию я отправил вместе с маленькими миленькими, чтобы они были во влажности, в хорошей. Сфагнум я беру для очень малого количества змей, как правило, в камеру влажности.
Вот. Ну, либо если нужно, чтобы она, змейка, куда-то далеко поехала, чтобы она была в комфорте. Особенно если это влажные змейки, допустим, как те же радужные удавы. Вот. Поэтому и последний грунт, нет, как раз сфагнум, правильно, сфагнум или листовой опад. Вот. Но это мало кому пригодится. Вот. Мой формат это бумага и... Как же наполнители? Наполнители, да. Момент, мне пишет подписчица, показывает, что вот я приобрела там змейку где-то, вот мне порекомендовали то-то купить. Я говорю, а какой у вас грунт? Она мне показывает эти гранулы, наполнитель. Кошачий наполнитель, там, собачий наполнитель. Я говорю, а какого недоброго существа подземного вам его порекомендовали? Они говорят, вот там, кто там, я не помню, либо продавец в магазине, либо заводчик сказал, что вот типа грунт хорошо, что он все впитывает. Да, блин, он впитывает воду и разбухает, и получается требуха. Смысл, то есть змея, во-первых, эту требуху также потом может наесться ею, и ничего хорошего не будет. То есть мы не можем опрыскивать вся влага, которая есть снаружи, она вся будет впитываться наполнителем, он будет разбухать. То есть вся влажность внутри террариума и то, что мы будем прыскать. Поэтому, это лютая дичь, никогда не покупайте наполнитель. Я вообще не представляю, для кого он может быть полезен, кроме кошек и собак, которые прогадили туда, мы собрали и выкинули. Все. Поэтому никаких барсиков, никаких мурзиков и прочие веселухи. Вот как раз змейка под конец решила уже успокоиться. Змейка у нас обитает как раз, вот королевская змея у нас обитает на бумаге. А императорский удав на опилках. Как раз представлены размер покрупнее на опилочках, чтобы если он прогадился, чтобы это все впиталось, и змея потом по всему террариуму это не размазывала. Я думаю, кстати, очень знакомая для многих картина. Вот. Я думаю, даже не думаю, я уверен, что этот видосик для вас был максимально полезен. Я для вас его просто выродил, потому что очень долго об этом думал, многие писали, и мы постарались собрать хотя бы то, что можно показать. И я думаю, что это было очень полезно. Если было полезно, до скорых встреч!